21 квітня планується провести спеціальний день благоустрою міста. Цього дня будуть впорядковані вулиці й зелені зони до травневих свят. Усі райдержадміністрації та міські голови до 25 квітня звітуватимуть облдержадміністрації про результати акції За чисте довкілля, яка продовжиться до 28 квітня. Дорогі херсонці, земляки, з кожним днем все більше і більше відчувається дихання весни. І з кожним днем. Все ближе и ближе лето. Наш город требует к себе внимания. Внимания и труда. В этом году пасхальные праздники намного раньше, чем обычно. В этом году в Украине пройдет чемпионат Европы по футболу Евро-2012. В нашем городе будет много гостей. Но мы также все время находимся в городе. И сейчас уже все коммунальные службы, все городские службы начали работу по очистке города, по обрезке деревьев, по уборке прошлогодних листьев. Давайте вместе присоединимся ко всем этим работам. И каждый возле своего предприятия, возле своего дома сделает то, что он может сделать. И тогда общий результат... По уборке города принесет каждому из нас больше удовлетворения. И тогда наш город Херсон будет более привлекательным, будет более ярким и приятным для жизни. Давайте все вместе сделаем наш город таким же красивым, как и его жители. И чтобы нашим гостям хотелось приезжать к нам чаще и чаще.